Я не могу. Меня Аринка так рассмешила. Разговорились, что-то, говорит, свистульки училась свистеть. Из одуванчиков. Говорит, ну у всех получались, детишки постарше были. Говорит, у всех так хорошо свистит. Говорит, а у меня... Я за ними бегаю, ну расскажите мне секрет, ну как у вас так получается? Они говорят, ну ты, говорит, сделай вот на 8 частей и дуй. Говорит, я, говорит, дую. У меня это белое молочко во все стороны разлетается, и звук получается... Я говорю, Кисюш, зато ты знаешь все тонкости, как и что, где нужно раздвинуть на 8 частей, как дать. Она говорит, мам, ну не научилась же. Я говорю, дочь, тебе только 21 год, стремись, говорю, научишься свистеть.